доброе время суток. Хочу рассказать о постороннем звуке, который появился у меня на пробеге около 2000 и при холодах, при минус 10 примерно и ниже. В общем, если долго машина стоит, около 5-6 часов, при повороте налево, при любом перекрестке или прямо едешь, потом поворачиваешь налево, посторонний шум какой-то, такой незначительный был. Главное, направо, когда поворачиваешь, никак прямо ничего. Потом это пару перекрестков такая тема, на поворот именно налево. Потом больше он себе нигде не показывает. То есть спокойно ездишь, и влево и вправо, ВД включаешь, везде все нормально. Опять же, постоит часов 6-7, именно на холодную. Все, при первом повороте налево у меня опять этот посторонний звук какой-то получается. Вот однажды я, выходя с магазина, заметил под капотом внизу у левого колеса какие-то пятна. Ну, я так предположил, что скорее всего антифриз. У нас там с этими шлангами у патриотов все дубеет. Я предположил, что скорее всего антифриз. Шланги все целые. Пальцами прошел, везде все сухо. Потом снизу посмотрел, смотрю, капля висит. Потрогал, она прозрачно темная капля. Присмотрелся, там сальник шруса подкапывает, бежит. Я смотрю, там на шине уже были потеки. Ну а тут уже, видать, давануло. Записался к дилеру. Заехал, все по гарантии посмотрели, все сделали, все починили, заменили сальники. У нас здесь дилеры как-то таких, как вот истории рассказывают, у меня такого нет. Но довольно приятно встречают, выслушают. Ну, то есть с дилерами здесь у меня все нормально здесь. Забрал машину, думаю, ну все, наверное, скорее всего, у меня из этой проблемы и начиналось. Не тут-то было, утром опять на первом перекрестке налево, опять этот звук непонятный, шуршащий. Не металлический, не какой-то, это шуршащий какой-то. И тут как-то морозы придавили, я ВД включил, снежочек у нас там пошел, покатался. На следующий день на утро я ВД отключаю, опять прямо еду, но теперь звук уже и прямо появился, то есть прямо еду, у меня звук этот шуршащий сопровождает меня. Минуты 2-3, наверное, 4 максимум, потом он опять пропадает, но опять же на перекрестке налево он опять себя показывает. Но опять из-за этого шума я записался к дилеру, объяснил ситуацию, что так и так. Без проблем меня приняли, все объяснил. Мне надо было 19-го ехать, я 18-го машину оставил, чтобы утром они завели и на утро посмотрели на холодную. По телефону, по GSM смотрю, что в 9 часов они завели, посмотрели, часов до 11 я смотрю, там двери открывались, закрывались. Потом сам звоню часа в 3, спрашиваю, что да как. Говорят, проблему не выяснили, не нашли, не увидели. Я говорю, ну сейчас подъеду, машина стоит уже с 11 часов. Как раз думаю, к 4-5 подъеду, и она уже отстоится, будет такая же холодная. Приехал, сажусь, все нормально, ни влево, ни вправо, но прямо еду ровненько, влево заворот резкий, все ровно, не шумит, не гремит. Думаю, ну как назло, как у дилера, так ничего не, так все работает. Ну, в итоге я сейчас вам скину звуки, которые меня там сопровождают. Если у кого какие идеи, скидывайте. Ну, вышел мастер лазовский. Переговорили с ним, говорю, так и так, что-то шум может быть. Он говорит, что, скорее всего, морозы поддавливают, и где-то подшипничек, либо еще что-то просто подмерзает. И пропадает звук при нагреве. И как-то так. Все, всем спасибо, пишите, если у кого что такое подобное было. Самому интересно. Все, всем пока.